Снова всем привет, ребята. Я решил продолжить видео. Сегодня не лучше видно, чем вчера и позавчера. Времени нету совершенно и не успеваю я все сразу сделать. Как было в позапрошлом видео, я объяснял, что поставлю клапана. Клапана я поставил. Вот видите, зазоры стали намного больше в клапанах. Вот здесь и вот здесь. Я не знаю, что поменяется с этого. Дай бог, чтобы что-то поменялось и мотоцикл стал работать лучше. Клапана стоят новые. Пришлось немного помучиться, но тем не менее я их поставил. Сейчас в данной ситуации я буду ставить прокладки. Вот поставлю прокладки и после этого уже буду смотреть, что дальше. Также, что хочу сказать. Сейчас я буду смотреть обязательно уровни масла, перечищать, опять же, каналы попробую. Вот, не знаю, чем я буду чистить, наверное, скорее всего, попробую насосом. Вот, если получится. Не получится, то буду чем-нибудь другим. В данной ситуации я пока буду заниматься головкой, слаживать потихонечку, опять по новой, опять все снова. И если у меня все хорошо получится, то есть я его сложу и на видео данном я уже его заведу. Какие будут вопросы у вас? Задавайте обязательно вопросы, не стесняйтесь. На все эти вопросы я сниму либо какие-то видео, либо вам объясню так вкратко. Вот. Ничего здесь сложного нету, ничего сложного совершенно не может быть. Так что поэтому лучше, я думаю, скорее всего, что пересмотреть лучше 10 видео, но по крайней мере будете хотя бы что-нибудь знать, если кто не знает. Также что хочу добавить. На дельте много оп и вставился, никаких проблем. То есть там уже, я его собираю и разбираю с закрытыми глазами, скажем так. То есть быстро, там нету ничего сложного вообще совсем. С этим движком намного сложнее. Почему? Объясняю. На вот этой вот головке, вот, под распредвал. На дельте распредвал, он просто вставляется туда. То есть вы знаете прекрасно, что распредвал туда оп и вставился. Никаких проблем. То есть там уже крышка подготовленная, он оттуда никуда не выйдет. Здесь есть проблема. Мне когда стоял распредвал, вот видите, его убило, я не знаю каким макаром его убило. То есть от предыдущего владельца, который выслал мне этот двигатель, он сказал, что он в порядке. Я заплатил за него хорошие деньги. Надеялся, что двигатель будет реально в хорошем состоянии. А когда мне его привезли, он был уже в масле. Я сперва подумал, что его разбили. То есть, когда везли почтой, разбили его. Но все обошлось. Масло выбежало вот через эту трубку отсюда, там где воздух выходит. Поэтому пришлось, конечно, потратить еще на масло. Когда я собрал проводку, завел его, он у меня стал работать, все. Я услышал цок. Я что-то сразу подумал, что это клапана. Но когда я разобрал и посмотрел, в каком состоянии вот этот вот, даже не вот этот, наподобие такого, скажем, я не стал ничего думать, я просто заказал себе запчасти. И все. То есть этому человеку я звонил, человек уже, естественно, не брал трубку, ему было наплевать. Совершенно наплевать. Вот, и поэтому вариантов не было. Вот. Обязательно обратите внимание на свои клапана. Обратите внимание на зазоры клапанов, как я в предыдущем видео рассказывал. Обратите внимание на коромысло. Иногда китайцы делают коромысло, которое намного, скажем, вот тут вот больше, и из-за этого выскакивают большие проблемы. Может такая ерунда быть, либо же у вас 125 кубовый, и вы пытаетесь там 150-ку поставить себе на этот. Поэтому лучше, конечно,
присмотреться к своему мотоциклу, который вас еще не раз будет там возить. Это лично мои мнения. Вот. Насчет всего остального я не могу больше ничего данного сказать или добавить, потому что мне нужно его сложить, и тогда я буду смотреть дальше, что мне с ним делать. Сейчас в данной ситуации я просто-напросто буду ставить новые прокладки. Нижнюю не знаю, нижняя вроде бы как не бежит, а вот верхняя, конечно, верхняя, да. Вот, верхняя, ну и как раз видно, да, вот по поршню, там слабо, конечно, видно, вот по поршню, видите, такая, скажем, пролетина белая, все, вот, это поршень весь черный. Это говорит о том, что с одной стороны очень плохая выработка. Очень плохая выработка, да, видно ее, что выработка очень плохая, ее нужно устранить. Вот, поэтому, скорее всего, что клапан еще дает, поэтому надо обращать внимание на клапан. Сейчас я пока видео заканчиваю, будет отдельное видео, где я когда его заведу, и посмотрите, смог ли я устранить эту ошибку. А может, я споткнулся на те же самые грабли дважды. Поэтому начнем с того, что я обязательно дело доведу до конца и объясню вам, в чем же все-таки была причина. Потому что я думаю, что всем интересно будет знать. Сейчас всего вам хорошего. Никогда не ломайтесь. И не забывайте подписаться на мой канал. Там будет еще много очень интересного видео о том, как я ремонтирую друзьям мопеды и себе. Ну, в общем, будет рассматриваться еще 110-кубовочный движок. Там я буду разбирать цилиндр и тоже рассказывать полностью. Ведь я хочу, чтобы вы, ребята, от А до Я знали все нюансы, с которыми я сталкивался. Я просто с ними сталкивался. Не то, что я выдумаю. Я сталкивался с этими нюансами насчет этого двигателя, насчет этих запчастей, где их куплял, где заказывал. Кстати, сайт хороший у меня находится на этом. Я всегда туда захожу, я много раз заказывал там запчасти, они действительно неплохие. Я уже описывал этот сайт. Сайт называется Scooterok.ua. Поэтому заходите туда и там посмотрите все, что хотите себе. Там очень много выбора. Очень много запчастей привозят и ни в чем не жалеют. Хороший сайт. Там и сейчас, раньше там были только запчасти, сейчас туда добавились не только запчасти, но и двигателя продаются. Цены не особо большие, но запчасти дешевые. То есть, если клапана стоят на мой мотоцикл 120 гривен, то там будет клапана стоить 59 гривен. Ну, видите, какая разница. Да, пересылочка вам обойдется, но если вы где-то поближе, там скажем, то в самый раз. Поэтому всего вам хорошего, никогда не ломайтесь, подписывайтесь на мой канал и много-много еще будет видео. Па-па.